Приветствую всех на канале Магия Песка. Мои дорогие зрители, меня зовут Ольга, и сегодня для вас я сделаю отсыпочку на такую тему. Кто от вас в шоке? Давайте посмотрим. Если тема интересна, пожалуйста, загадайте на себя, вернее, обязательно загадайте на себя, и пусть нужная информация вам откроется. Также, мои хорошие, от себя спешу вас всех сердечно поблагодарить за то, что выбираете быть со мной, и за ту невероятную теплую поддержку, которую вы мне даете в комментариях, лайками и донатами. Земной вам поклон, и пусть вам вернется в миллион раз больше. Итак, давайте же посмотрим, кто от вас в шоке, кого вы шокировали. Я прошу высшие силы дать мне возможность ответить на все ваши вопросы и послать для вас только лишь самую важную, нужную и полезную информацию. Какая бабочка красивая. Девушки, женщины, мои хорошие, кто на себя загадал? Пару слов о вас. Вы звезда, вы Стелла, вы такая очаровательная, вы такая фантастическая, вы как будто бы немножечко, извините, не от мира сего. Но вот таких уже больше нет, да, вот уникальность какая-то идет, красота у вас неземная. Нет клише, вы ни на кого не похожи, вы настолько натуральная, настолько естественная, вы заставляете мужиков просто вот до мурашек восторгаться вами. И неважно, это молодой мужчина, пожилой мужчина, да, это неважно, вы всем нравитесь, глаза у вас какие-то очень глубокие, необычные. Форма лица какая-то, вот знаете, вот как девочка, вот мне идет девочка, юная девочка. Даже, возможно, вы постарше возрастом, но вы намного моложе выглядите, чем не то чтобы сверстники, а люди, которые там на 10-15 лет младше, а может даже и на 20. То ли вы так умеете за собой ухаживать, то ли у вас такая генетика, да, вот прям молоденькая девочка, вот так мне идет, и энергетика у вас такая же чистая, чистая, открытая. И многие люди, ну вот, которые имеют возможность чувствовать энергетику другого, они просто вот улыбаются вам вслед, вот насколько вы потрясающая, необычная. Также я вижу, что вы хорошо воспитанный человек, вы всегда знаете, что сказать, как сказать, какой момент подходящий, какой неподходящий. Вы образованный человек, начитанный, глубокий. У вас интуитивно многое идет. Вы можете заглянуть в будущее, вы можете предсказать, вы советы даете очень дельно, очень многим помогаете своими советами. Вы постоянно что-то хорошее и доброе делаете, даже не осознавая это. То есть для вас это кажется, что нормально, естественно, да, на самом деле это бесконечные, добрые, благородные поступки. Другие люди в вашем окружении этим похвастаться не могут. Вы преисполнены благородства, у вас сила есть, но эту силу вы никогда не выставляете на показ. Вы никогда не будете кичиться тем, что вы умеете, знаете, обладаете. Вы это пользуете для себя, для своих близких, но в грудь себя не бьете кулаком и не рассказываете, что вы лучше всех. Хотя на самом деле вы лучше всех. Опять же, ваши близкие это прекрасно знают. Так, кто от вас в шоке? Ну вот враги ваши от вас в шоке. Они не понимают, что вы за человек такой, почему вас негатив не берет, почему вас порча не берет, почему заклятия на вас не ложатся. Да что такое, да? Да ты кто такая? Да что ж с тобой поделать там можно? Сколько денег уже уплочено, потрачено на черное дело, а вам хоть бы что. Представляете? Вот мне показывают женщину, которая вас очень сильно ненавидит.
она вам и завидует, и ненавидит, и еще почему-то какая-то ревность идет, сильная ревность. Уже непонятно, кого она ревнует, либо кому она ревнует. Этой женщины в вашу сторону именно ревность, зависть и ненависть идет, сильнейший поток идет. И эта женщина, она явно чем-то таким темным делом занимается. Может сама заниматься, может через мастеров заниматься, то есть она вас заказывает. Вот ей хочется, чтобы о вас все забыли, чтобы вас не было, чтобы вы там не мешали, не мозолили глаза. И вот она это черное дело неустанно на протяжении нескольких месяцев ведет, либо нескольких лет. И у нее уже руки опускаются, потому что не работает магия против вас. Вот не работает. И она уже думает, да кто вы такая, киборг вы что ли, либо этот биоробот, может вы инопланетянка какая-то. Почему вас ничего не берет? Почему вас все любят, ценят, уважают? Почему все ее эти черные дела, они либо ничем не заканчиваются, либо против нее оборачиваются? Это она еще обратку не получила. Когда обратку получит, я думаю, она вообще по-другому запоет. И вот она ходит, понимаете, вот так клочьями волосы из себя вырывает, как белуга, ревет. И такая, что мне сделать, что мне с ней сделать, почему ее ничего не берет? Глупый человек, она не понимает, кто вы такая, не понимает, в чем ваша сила. И не понимает, что она вас несправедливо обижает, да, и что все это ей вернется, все это на нее черной тенью ляжет. Это я вам говорю, потому что я это вижу. Вот, женщина-враг у вас есть, может быть, даже и не одна, потому что, видите, вот он основной образ, а вот еще какой-то образ. Тут образ как отвернулся. Может быть, они вдвоем были, и одна сдалась, уже все, говорит, я не буду, а вторая продолжает, но волосы на себе рвет, потому что ничего не получается. Вы не по зубам этой женщине, вы не по зубам темной силе, потому что вы сама сила, но вы сила светлая, понимаете, сила космоса, сила Создателя. Все ее эти потуги, попытки вам навредить, они пустые идут, мимо идут. Либо от вас отталкиваются и ей вернутся, обязательно вернутся. Еще не раз пожалеет, что она себе это позволила, нападать на вас, либо желать вам зла. Про нее вообще даже не хочется говорить. Глупый, потерянный и никчемный человек. Человек, который сам себе подписал приговор. Мне так идет. Скорее всего, вы понимаете, о ком речь. И вы не держите зла. Вам просто непонятно, что ей надо от меня. Почему она ко мне пристала. Я вам уже сказала. Это из-за ревности, из-за зависти. И она не может это принять. Она не может с этим справиться. Видит в вас угрозу. Либо вас винит в своих каких-то неудачах. Хотя на это право она не имеет. Вы перед ней ни в чем не виноваты. А вот она перед вами прям заляпалась в такую грязь по самые по уши. Дальше. В шоке от вас бывший мужчина. Мужчина, с кем вы были достаточно в серьезных отношениях, может быть, даже в брачных отношениях. Этот мужчина свято верил, что вы такая наивная, такая трогательная, как, знаете, овечка на заклании, что вы сама ничего не сможете, вы ничего не добьетесь, что вы пропадете, что вы по-любому к нему вернетесь, что вы будете за ним бегать, умолять его вернуться, что вы в кармане у него тихо будете сидеть и выполнять все его пожелания. А вы мало того, что не вернулись, мало того, что вообще про него забыли, так вы еще и живете, развиваетесь. Кто-то из девчонок карьеру строит, кто-то уже очень успешный. Вот впереди просто блестящие перспективы, то есть вы не тоскуете о нем и не пытаетесь его вернуть. Вы живете свою лучшую жизнь, полноценную жизнь. А вот у него в момент, когда вы поссорились, и после, все начало ухудшаться. Как будто бы вы ушли, и удача из его жизни ушла. Как будто бы госпожа Фортуна прям так по носу ему дала, развернулась и хлопнула дверью, послала его на 3 буквы. И он такой, блин, как так, что случилось, почему у меня все плохо, а у нее все хорошо. Он ведь честно ждал, что вы вернетесь и будете его умолять. А вы вообще живете жизнью и о нем не думаете. Везде его блоканули, скорее всего. Даже, может, и не блокировали.
Да? Вы живете, вы наслаждаетесь своей жизнью, вы своим путем пошли. Причем ваш путь без него стал гораздо светлее и ярче. У вас глаза стали сиять, блестеть, а с ним вы такая немножко были уставшая, грустная, да? Выглядите намного лучше, процветаете, а у него все только лишь ухудшается. Он в шоке, что происходит, он не понимает, он до сих пор еще не осознал, какое чудо в виде вас вошло в его жизнь, и как нужно было на вас молиться, пылинки с вас сдувать, беречь вас, как зеницу ока. А он вот сглупил, да, он мало того, что не ценил вас, так еще так бездарно потерял, понимаете? И теперь он в шоке, что происходит в его жизни, и в шоке от того, какой вы стали в его глазах. Дальше, мои хорошие. Вот здесь показаны люди, с кем вы, скорее всего, работаете. Да, скорее всего, как-то либо работа, либо бизнес. Сотрудничаете, работаете, у кого-то клиенты, у кого-то коллеги, у кого-то там партнеры, да, бизнес-партнеры. Эти люди в шоке от вашей грамотности, от вашего профессионализма, от того, как вы умеете очень легко, играючи решить любую сложную задачу, выйти из любого кризиса. Вы какая-то просто сверхъестественная, понимаете, там, где люди все уже там прощаются, да, либо люди такие смиренно опускают голову, вы такая: ничего страшного, я сейчас все сделаю, сейчас все будет хорошо. И действительно вы делаете, и действительно все хорошо, идеально становится. Там коллеги в восторге хлопают в ладоши, начальники в восторге хлопают в ладоши, клиенты, заказчики тоже в таком же состоянии находятся. Всем приятно с вами сотрудничать, всем приятно с вами вместе, да, вот за что-то браться, что-то решать. Многие на вас надеются, многие прям свято верят в вас и в то, что пока вы рядом, все будет хорошо. Да, вот суперспециалист, супермастер, суперсотрудник, вот так мне идет. Люди в шоке от того, что такая вот прекрасная, хрупкая, скромная девушка способна на такие невероятные там стратегии, решения, что вы обладаете такими способностями анализировать, решать, предпринимать, договариваться, да? Вот знания, очень серьезные знания у вас есть. Люди в шоке, да, потому что ваша внешность, она, понимаете, она хоть и прекрасна, но скорее как люди жертв стереотипов, что если человек там красивый, значит он там глупый, да, либо если человек скромный, то он ничего там сделать не может, ни на что не решится. Тут как бы все вместе идет, как одним базовым комплектом идет. Да, нравитесь вы. Нравитесь вы тем, с кем вы сотрудничаете, работаете. Ну, конечно, и зависть идет, куда без этого. Многие завидуют, многие считают, что вы там проблемы решаете не умом, а там, другим местом, например. Да, скорее всего, даже могут об этом говорить. Но это говорят особо токсичные и особо завистливые люди. Не знаю, больше говорят об этом мужчины, если честно. Да? Мужчины, которые завидуют женщинам, это прям самая отвратительная категория мужчин. И, к сожалению, они есть в вашем окружении. И, скорее всего, да, бывают такие моменты. Вот вы заработали себе на машину, а какой-то завистливый мужичонка, который все пропивает, там, либо в азартные игры спускает, такой: о, точно, она там себе накарамелила. Хотя, да, вы честно работали, откладывали и смогли себе позволить купить автомобиль. Ну, это как пример просто был. То есть просто не обращайте внимания и поверьте, всем этим завистникам их гадкие слова, их гадкие подозрения обязательно вернутся. Но вернутся уже конкретными негативными действиями по отношению к ним. Дальше, мои хорошие. Вот здесь с правой стороны показывают мужчину. Но с этим мужчиной вы, я так понимаю, общаетесь. Может быть, этот мужчина – это ваш муж в сегодняшнем дне. Может быть, вы просто встречаетесь. Может быть, друг ваш, да, который не просто друг, который имеет на вас планы стратегические, тактические. Этот мужчина в шоке от вас. Не только от того, что вы там красивая, умная, но и от вашей силы он в шоке. Скорее всего, вы то ли его лечили и вылечили, просто буквально там на ноги за считанные часы поставили. Скорее всего, у вас есть дар целителя, и когда вы там прикладываете руки, либо там помолитесь за человека, он очень быстро идет на поправку.
И также вот мне идет, что вы очень часто как предсказываете, да, либо даете очень точные прогнозы. Ну, кто-то к этому относится как к предсказанию будущего, а кто-то прогнозированием занимается. Да? Все разные, каждая по-своему для себя это называет. Но я скажу, что это дар. Дар, который у вас от рождения, скорее всего, с детства вы уже могли там предчувствовать, предсказывать, и всегда ваши предсказания, прогнозы сбывались. Этот мужчина, он, скорее всего, впервые в жизни столкнулся с таким, что люди предсказывают. И вот он не понимает, как это работает, да кто вы такая, да? Кто вы, фея, ведьма, что за сила вас ведет по жизни. Уже не раз такое было, что вы предсказывали, и это 100% сбывалось. Либо вы про какого-то человека могли сказать, что человек выглядит ненадежным, скорее всего, там вор, либо обманщик, либо там криминальная личность. И это тоже все сбывалось. Мужчина, который рядом с вами, как друг, либо как муж, как парень, в шоке от вас и от той силы, которой вы обладаете. Эта сила его, с одной стороны, пугает, потому что то, что непонятно, оно страшит. А с другой стороны, безумно восхищает. Потому что он таких других людей, как вы, подобных, вам не знает. Вы вот для него прям единственная, неповторимая на всю галактику. Вот. Гордится очень сильно вами, гордится, но не особо про вас рассказывает, потому что не понимает, как люди отнесутся. Если он сам не может для себя понять, это хорошо или плохо, но также он не хочет, чтобы какая-то там тень легла на вас, либо там люди плохо о вас думали, либо люди вас боялись. Но его от вас мурашит, и мурашит постоянно. То есть и боюсь, и восхищаюсь. Да, вот такой букет, смешанный букет получился. Но вы для него ценность, вы для него очень дорога. И у этого мужчины действительно очень серьезные виды, планы на вас. И ему хочется дарить вам все самое лучшее. Не только там свою любовь, свое сердце, душу, но и все лучшее, что есть в жизни. То есть красивые подарки, улучшить вашу жизнь, порешать ваши проблемы. Смотрите, вы все разные. У кого-то это уже муж, у кого-то это просто парень, а у кого-то это мужчина, который видит себя в будущем вашим мужем. То есть влюбленный в вас человек, просто без ума от вас, его мурашит, он и боится, и восхищается, и таких, как вы, никогда в жизни не встречал. Считает, что ему очень сильно повезло, что у него есть возможность быть рядом с такой шикарной, необычной девушкой, женщиной, как вы. Вот так, мои милые. На этом у меня все. Берегите себя. Всем спасибо за внимание. Всем пока-пока.